идем к нашему месту. Раскапываю нашу старую ямку. И у меня прям как глина. Вот, я думаю, вот здесь одну видеть. Вот до сюда ручка, и вот сам котелок. В принципе, он должен быть над огнем. Сейчас посмотрим. Я думаю, вот здесь зарубочку сделать под котелочек. Ну, сейчас мы примерим котелок. Может, он все-таки высоко. Может, он будет низко. Хрен его знает. Но я думаю, для большого огня... Не, ну у нас тут как бы процесс-то регулируемый. То есть... В каком-то роде. Да, то есть я могу выше, ниже делать. Могу вот так делать. Тогда надо вот здесь еще зарубочку сделать. Вот на этом месте. Как оказалось, на газовой горелке все-таки греть эффективнее. Здесь хоть и все четко у нас, да, но огонь то в ту сторону, то в эту. Очень много мусора набралось. И вообще много нюансов, которые я не учел. Начал коптиться. Ну, сам котелок на огне. Но тем не менее, он все равно еще зеленый. Ну да. В чем прелесть этой конструкции, да? То, что ее можно поднять и, допустим, там опустить, да? И в то же время сделать вот так. И как ни крути, над огнем будет уровень. Слушай, ты знаешь, что вода там стала меньше? Она медленно выкипает оттуда. Скорее испаряется. Вот она кипит. А, Да. значит кипит. Вот мой походный чаек. А вон можете слышать, летит самолет. В общем, обнаружили такой момент, что дно в некоторых местах конкретно деформировалось от костра. От газовой горелки с ним все в порядке. Поэтому, если купите такой котелок, то вам, соответственно, нужна и газовая горелка. Вот. Но зато теперь мы точно знаем, что в экстренном случае его можно греть и на костре. Но осторожно. Вот так вот.